Всем привет, дорогие друзья, и вы на канале Тихий Омут, как всегда. Сейчас у меня для вас будет очень важное объявление. Я недавно посоветовался с одним своим хорошим товарищем с канала Дневник Историй, и он недавно нехило так хайпанул на 23 тысячи просмотров и 1500 подписчиков. Секрет был в том, что он выкладывал ролики на канал буквально каждый день. Друзья, только с вашей помощью, с помощью вашей поддержки мы сможем добиться таких же нереальных успехов. Поэтому, друзья, с этого момента ролики будут выходить гораздо чаще и гораздо активнее я буду действовать на канале. И самое важное, от вас мне нужен фидбэк. Сейчас я как никогда нуждаюсь в вашей поддержке. И прошу вас, друзья, пишите комментарии, ставьте лайки как можно больше, потому что я стараюсь очень сильно для вас и надеюсь, что вы также сильно постараетесь для меня. А теперь приятного просмотра, переходим к истории. Было одно время, лет 5 назад, когда мама по утрам жаловалась на звонки в дверь. Звонили ночью между 2 и 3 часами. Настойчиво и требовательно. Мама говорила, что каждый раз удивлялась, что кроме нее их никто из домашних не слышит. И она поднималась, шла в прихожую и спрашивала, не спеша, открывая дверь: «Кто там?». А ответом ей каждый раз служила тишина. Дверного глазка у нас тогда еще не было, его таки сделали во время ремонта 2 года назад, поэтому она внимательно прислушивалась, думая, что слышит шаги или шорохи за дверью. Но все тщетно. Снова звонили и снова не отзывались, и каждый раз мама не решалась открывать и возвращалась в кровать. Утром перед уходом на работу она жаловалась мне и отцу, что снова кто-то приходил ночью и настойчиво звонил в дверь, не отзывался. Отец по натуре скептик и юморист, говорил, что приходила к маме из небытия совесть или призрак повышения зарплаты. Сама мама не решалась шутить по этому поводу. Я, так же как и отец, не слышал этих странных звонков и думал, что маме они мерещатся сквозь сон. Но это повторялось каждую неделю с завидной регулярностью. В конце концов, мама просто перестала подходить, и звонки по ночам прекратились. Как оказалось, лишь на время. С прошлого года я начал страдать бессонницей, мог целыми часами лежать в темноте, созерцая потолок и слушая, как тикают часы над моим ухом. Время в такие ночи тянется медленно, как патока. Лишь когда за окнами начинает светлеть, приходит долгожданный сон, обычно глухой и бесцветный. Но толку от этого было мало. И ночь, время отдыха и сна, превращалась для меня во время мучительного бодрствования. Это произошло в одну из таких бессонных ночей. Было начало февраля, ночь стояла глухая и безлунная, за окнами валил снег. В квартире я был один. Мать с отцом уехали к крестной, но не смогли вернуться, так как автобусы отменили из-за непогоды. Спать лег поздно, где-то в 1:00 ночи. Обычно ложусь раньше, так как пары идут в утреннюю смену. Но едва моя голова коснулась подушки, как я понял, опять не спится. Я ворочался, кутался в одеяло и пледы, накрывался подушкой, усиленно заставляя себя заснуть. Но все попытки мои успехом не увенчались. Пришлось по старой традиции лечь на спину и неподвижно лежать, думая обо всем на свете и поджидая, когда небо начнет светлеть, ведь вместе с первыми лучами рассвета придет и сон. Как вдруг я содрогнулся от неожиданности. Зазвенел дверной звонок. Пронзительно так. Кто-то чересчур сильно жал на кнопку звонка, будто желая перебудить еще и соседей. Я решил, что вернулись родители, и тут же поспешил ко входной двери и уже потянулся к дверному замку, как машинально спросил: «Кто там?». Никто не отозвался. Я насторожился.
Звонок повторился, и все с той же настойчивостью. «Кто там?» – спрашиваю. «Отвечайте!» В ответ молчание. Прислушался. Шорохов за дверью никаких. Полная тишина. И тут жутко мне стало. Аж озноб пробил. Опять звонок. Я приподнимаюсь на цыпочках и смотрю в глазок. Площадка озарена ярким светом 2 лампочек. Вижу, стоит у порога мальчик лет 10, в шубейке простой, без шапки и в валенках. С рукавов варежки на резинках свешиваются. Волосы темные, личико круглое, но без какого-либо выражения. Глаза большие, бесцветные. На улице снег, а на нем не снежинки, и одежда сухая. Он голову поднял и смотрит вверх, будто знает, что я на него смотрю. И тут соображаю, что как такой малыш дотянулся до звонка и не отзывается. Почему? Откуда он? У нас в подъезде ни одного ребенка нет такого возраста. От этих мыслей жуть меня до самых костей пробрала. Все смотрю, а мальчик вдруг губы скривил, и личико его вмиг потемнело. Рот открыл и говорит: «Не смотри на меня». Голос хриплый, скрипучий, как у старика. «Не смотри, а то хуже будет». Я как закричу от ужаса и отшатнусь в коридор. А в дверь уже скребутся и хрипло бормочут. Меня парализовало от ужаса. Стою и не знаю, что делать. Там все скребутся и хрипят. Господи, огради меня от нечистого. Помоги, Господи, убереги меня от зла. И почти сразу, после того, как я произнес молитву, скрежет прекратился. Что-то захрипело, стукнулось о дверь и затихло. А я стою, все крестные знамения рукой вычерчиваю. Еще минут 10 так простоял. Прислушался. Тишина. В дверной глазок смотреть и не отважился. Вернулся в комнату, свет включил. И так и просидел до утра, пока не вырубился от напряжения и усталости. Родители вернулись только к полудню. Разбудили. Долго жаловались на непогоду и спросили, что с дверью входной случилось. Сказали, царапины на ней. Она у нас дерматином обита. Слой совсем недавно меняли. Царапины небольшие, но заметные и глубокие. Думал, в обморок упаду, когда сам их увижу. Но сдержался. С тех пор звонков в дверь я больше не слышал. Да и мама тоже. Слава богу. Кто-то или что-то явно смирилось с тем, что ему не откроют. Или же испугалась, что его увидели. Или, чего хуже, стучится сейчас в другую дверь. Не дай бог ему откроют.